Куда мне поступить и кем мне потом работать? Именно такими вопросами задаются выпускники школ каждый год. Для ответа на такой вопрос появились и начали работать профориентационные туры. Это вид образовательного туризма. Он направлен на то, чтобы помочь школьникам и выпускникам старших классов определиться с наиболее подходящими направлениями для профессиональной деятельности, а также подробно ознакомиться с учебными программами и затем выбрать соответствующее учебное заведение. Профориентационные туры из Якутии в Владивосток становятся важным шагом для школьников, стремящихся определиться с будущей профессией. Эти инициативы позволяют молодым людям не только познакомиться с городом, но и получить представление о возможностях, которые открывают перед ними ведущие университеты Дальнего Востока. Организаторы туров делают акцент на разнообразии программ, учитывая интересы и потребности участников. Каждая поездка становится уникальным опытом, насыщенным новыми знаниями и впечатлениями. В общем, сейчас очень нравится то, что родители и дети заинтересованы в том, чтобы выбрать будущую профессию. И очень радует то, что родители поддерживают своих детей выбрать свою будущую профессию. В прошлом году максимальное количество детей было 40 детей, это весной. Да, Владивосток очень актуальный город, благодаря тому, что город современный, ДУФУ очень современный, то, что очень много якутов здесь. И в целом расположение города очень хорошая. Да, действительно, у нас, например, якуты помогают в проведении профтуров. Мы, например, всегда на профтурах включаем в программу встречи с студентами. Например, сегодня у нас встреча с Искиль, и они всегда идут нам навстречу, проводят нам мероприятия для школьников, и благодаря таким встречам наши школьники понимают то, что приезжая в большой город, они не остаются не одни, то, что есть студенты, которые помогут в любой ситуации, помогут адаптироваться и в целом могут даже стать друзьями. У ребят есть возможность не только ознакомиться с образовательной сферой, но и поближе узнать и ощутить атмосферу города, увидеть интересные места и попробовать себя в роли студента. По словам Ильи, такие поездки помогают школьникам понять, подходит ему город или нет. Я решил приехать профтуром в город Владивосток, ведь я хочу поступить на востоковедение. И, как известно, в городе Владивосток самое лучшее место для того, чтобы это востоковедение как раз-таки изучать. В первую очередь, это будет полезно выпускникам школ тем, чтобы они определились, куда они хотят поступить. Так как много детей сейчас хотят поступать в разные города: Владивосток, Москва, Санкт-Петербург, Казань, Хабаровск. И именно для этого нужны профтуры, чтобы ребенок ознакомился с тем, что там есть. Может быть, город ему не понравится или университет ему не понравится. Кроме того, профориентационные туры охватывают школьников из различных регионов Якутии. Школьники из удаленных уголков республики имеют возможность увидеть, как живут и учатся студенты из Якутии в более крупных городах, что вдохновляет их на дальнейшее обучение и развитие. Это создает уникальную платформу для обмена опытом и знаниями между учащимися из разных регионов. Мы приехали на недельку в Владивосток, чтобы смотреть город, учебные заведения и отдыхать. Именно здесь приехали посмотреть ДУФУ, потому что мы сейчас 8 класс, в следующем году будем 9 класс, и поэтому здесь приехали. Сегодня второй день, мы побывали вчера тоже в университете. Там все тоже интересно было. И сегодня побывали в кампусе. И завтра тоже у нас культурные мероприятия. Детям во время профтуров интересно познакомиться с городом поближе. Помимо образовательной программы, руководители показывают школьникам достопримечательности города и интересные места. Мне очень понравился Владивосток. Я тут была впервые. И мне понравился мост, как его триколор, триколор России, это очень оригинально. Мы были на набережной, погуляли у берега, были в центре города, там нам провели экскурсию. Мы были в парке аттракционов, и город мне понравился. С каждым годом количество первокурсников в Владивостоке растет. Многих здесь притягивает здешняя природа, климат и расположение. Студенты из Якутии вступают в землячество для того, чтобы помогать своим землякам адаптироваться, и предлагают свою поддержку. Сегодня мы встретились с ребятами из Маинской школы. Как у нас вообще проходит встреча? То есть мы рассказываем, на каких мы курсах учимся, в каких направлениях, спрашиваем у ребят, в каких они классах.
и что они примерно хотят сдать на экзаменах. Далее у нас строится некоторое понимание о том, что вообще можно им рассказывать, то есть это зависит от их направления. Также мы рассказываем про внутрянки нашего университета и не только, и проводим свою игру, в котором есть несколько блоков, то есть вопросы школьного характера, вопросы про логику, вопросы про Якутию и Владивосток. В рамках профориентационных туров также организуются поездки для школьников, изучающих китайский язык. Взаимодействие с китайским учебным заведением и культурой позволяет углубить знания и расширить перспективы. Участников туров ждут мастер-классы, лекции, интерактивные занятия, которые позволяют развить языковые навыки и культурную осведомленность. Дети имеют возможность поучаствовать в языковых обменах и программах. Одним из таких поездок был образовательный тур в город Хунчунь в Китае. 15 учащихся горного луса с разных школ выехали в город Хунчунь, образовательно-культурный тур. Наша программа была сделана на 10 дней. Дети выехали 18 сентября и пробыли в Китае до 27 сентября. И в рамках нашего образовательного культурного тура дети познакомились с китайским языком, с культурой и традициями Китая. Посетили 2 школы, школа номер 3 и номер 7. В школе для детей было организовано занятие по китайской каллиграфии, а также дети научились делать традиционные китайские сувениры. Также было организовано, научились играть китайскую национальную игру. И также наши дети представили якутскую культуру, они исполнили песни на якутском языке, а также завершили нашу дружескую встречу в школах дружеским асохаем. Особое внимание уделяется олимпиадникам, для которых такие туры становятся настоящей находкой. Учащиеся, проявившие себя в учебе и конкурсах, имеют возможность посетить и увидеть новые места, встретиться со сверстниками, узнать о специальных программах, которые могут помочь им в дальнейшем обучении. В ходе таких встреч студенты могут задавать вопросы, обсуждать свои интересы и получать ценные советы от экспертов. Такие визиты вдохновляют ребят и открывают перед ними новые горизонты, позволяя увидеть, что их усилия и достижения могут привести к успешному будущему. В честь 75-летия установления дипломатических отношений между Россией и Китаем собралась группа детей для выездки за границу в Китай, в такие города, как Далянь и Шиньянь. Но сейчас пару дней мы находимся в лагере Юнга в Владивостоке. Здесь нам все очень нравится, активностей довольно много. И я в предвкушении от поездки в Китай, думаю, наберусь больше опыта. Не забыты и те школьники, которые пострадали от паводков. Для них организуются специальные туры, которые помогают не только восстановить уверенность в себе, но и открыть новые возможности для образования и личностного роста. Такие мероприятия становятся важной поддержкой в трудные времена, показывая, что впереди есть светлое будущее. Наш центр специально создан на Дальнем Востоке для того, чтобы каждый ребенок нашей страны мог провести полезно, содержательно, качественно свое время на площадках нашего центра. Это центр относится к системе дополнительного образования. Здесь у нас реализуются программы по 6 направленностям, как и во всей стране. Но в наш центр приезжают дети как с России, как со всей России, со всех российских регионов, так и страны АТР. Мы также принимаем детей в рамках международных смен. Есть программа технической направленности, есть программа художественной направленности, есть программы, которые связаны с развитием спортивных навыков, связанные с развитием навыков туристических. Все, что вот в рамках системы дополнительного образования есть у нас в стране, все здесь в нашем центре есть. Специально для этого создана особая инфраструктура. У нас 5 дружин: дружина Бригантина, дружина флотилия Парус, у нас 3 летних дружины: дружина Китенок, дружина Тигренок, и у нас самая дальняя дружина, но не менее любимая дружина Океанская эскадра. В этом году мы запустили еще очень важный объект, образовательный центр. Он называется Центр воспитательных технологий «Маяк». Пока вот на эту площадку заезжают ребята в основном из Приморского края, и там сейчас реализуются программы, связанные с патриотическим воспитанием, но этот аспект деятельности также реализуется на всей территории нашего центра.
Также стоит отметить туры по Арсеньевской карте, в рамках которых школьники знакомятся с историей и культурой региона. Путешествие по значимым местам помогает ребятам понять, каких корни и культура могут стать основой для успешной жизни и карьеры. Экскурсии в исторические и культурные центры, встречи с местными жителями, которые делятся своими историями и традициями, создают уникальную атмосферу, способствующую самопознанию и пониманию своей идентичности. Мы успели побывать в музейном комплексе «Достояние», посмотрели музей самовара, музей женьшеня. Сейчас мы в Нагорном парке. Нагорный парк, ребята, вам понравился? Да! Нагорный парк замечательный, смотровая площадка, но теперь ждем, когда достроят смотровую площадку, чтобы можно было прям выходить поближе и порискованнее. И после этой экскурсии мы направляемся в дом семьи Сухановых. Владивосток замечательный, строящийся город. Хотим пожелать ему развития, процветания. Профориентационные туры из Якутии в Владивосток – это не просто поездки, а настоящие возможности для школьников. Они помогают молодым людям определиться с выбором профессии, расширить кругозор и найти свой путь в жизни. Вдохновляющие встречи, новые знакомства и практические знания делают эти туры важной частью образовательного процесса, открывая двери в будущее. Эти поездки закладывают основы для будущих начинаний и помогают формировать новое поколение целеустремленных и уверенных в себе молодых людей. Лиана Михайлова, Владивосток.